Ребята, к нам бензовоз. Мама, мне грустно. Почему тебе грустно? Я хочу построить какой-нибудь домик. Ты хочешь построить домик? Да. У тебя какой-то домик? Да. Что это за домик? Это быть щенячий патруль. А что это, палатка, щенячий патруль, Да. который ты сейчас будешь открывать? Да. Ну давай будем строить твой домик, палатку, щенячий патруль. Да. Давай, открывай. Мамочка, помоги вот мне. Ну-ка, давай. Так, давай я тебе чуть-чуть помогу. Что-то тяжело тут чуть-чуть открывается. Да. Так, научиться. Ого! Вот это все, что было там. Все, больше нет ничего? Точно? Пусто? Пусто? Да. Давай тоже здесь отрежем, посмотрим. Такая маленькая, кажется, да? Ну-ка, вытаскивай. А как ее надо делать? Сейчас посмотрим, должна быть инструкция. Вот она инструкция. Давай, вытаскивай. Вот нельзя ставить батарейки. Нельзя ставить здесь? Да. Ну-ка, давай. Может. Вот такая здесь пошаговая инструкция. Сейчас мы будем с Беном разбираться и пытаться ее сделать. Давай. А как ее надуть? Сейчас посмотрим. Да. Только тут. Давай сейчас. Так, откроем. О! Ты видел это? Ой! Теперь на меня. Палатка превратилась. Ой. Вот. Вот эта палатка, да? Да, вот Ну-ка, это. давай, может она как-то откроется еще? Не может открыться. А, вот здесь что-то нужно делать еще, видишь? Да, но надо делать. А, вот идея, вот. Вот. Это моя палатка. О, смотри. Свою. Вот. Видишь, тут какой-то вход, видимо, будет. Ну-ка. И здесь тоже вход. Ну-ка, я подумать иду. Ух ты, красотища. Красотища? Да. Привет! Вот это. Да. Да. Подходит тебе по размеру там палатка? Да. Помещаешься ты там в ней? Да. Только это моя кухня, а тут мои руки мыть, а Мгм. тут мне тайна. Ну, ты уже все там определил, где у тебя что, да? А мне вот вход. А это вход, да? Да, это мое окно, а это мой дверь. А, это твоя дверь, а это твое окно. Понятно, ну хорошо. Давай дальше делать. Хорошо. Ты что, катаешься здесь? Да, Ну, давай достроим твой домик. да, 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 да. Пинг. Ой, хе-хей. Привет! Ой, хе. Дынк. Кто там у нас сидит? Где Бен? Я тут спрятался, тут. Ой, хе-хей. Динь-динь-динь. Это моя крыска. Крыша. Крыша твоя? Да, вот это красотища. О, это смотри, туннельчик. Туннельчик. Да. Да? Мгм. Ну-ка, я его повезу. Ну-ка, я ему понесусь. Ну-ка. Помещаешься? Да. Вот. Это где ты?
Ой, не поймала, не поймала. Давай его соберем до конца. Да. Вот такой домик у Бена получился. Вот такая палатка, домик. И смотри, вот. Вот такая она у нас большая, практически настоящий дом. Здесь вот такой щенячий патруль. Да? Да. Кто тебе тут нравится из героев щенячьего патруля больше всех? Вот такое, вот такое, вот этого, и вот этого. Вот этого, и вот этого. Бену всем нравится. Видите, да, как у меня получился эпичный дом. Вот такой Бена домик получился. Палатка, да? Щенячий патруль. Да. Ну-ка покажи, как ты залазишь в него. Смотрите. Вот и все, нет Бена. Где Бен? Мама, а вот это будет нашел палатки. Что ты нашел? Ну-ка покажи. Бабблс. Bubbles? Да. Бен нашел вот такой вот набор Бабблса. мыльных пузырей. Причем мыльные пузыри Бен будет пускать с помощью пистолетика. Да. Ну-ка давай попробуем. Ничего себе, в палатке оказывается еще игрушки у тебя. Да. Ну-ка давай откроем. Что там у тебя, Бен? Ой, Бен решил порвать всю упаковку сразу. Вот. Ну, доставай, доставай. Сейчас. Вот. Так, что там еще? Доставай. Она включается. О, что это? Пистолет. Да. Как фен его. Как фен. Да. Бен говорит, что пистолет похож на фен. Да. Так, нам нужно 3 батареечки туда вставить, да? Хорошо. Давай сейчас ставим с тобой. Только она не может. Вот, смотри. Пока не может, батареечек нету, да? Да. Еще батарейки, мама. Так, мы вставили с Беном батарейки. Ого! Смотри, какие большие! Пузыри! Они огромные просто! Еще мигают разными цветами. Ой! Сломался, давай еще. Лопнул мыльный пузырь у нас. Ты неровненько делаешь, нужно ровно полностью, всей поверхностью. Да. Вот. Давай теперь попробуем. Оба! Ой, какие они большие!